Все. Вам удачи и вам всех благ. Пополнение Следующий Вот этот урожай был хороший. Урожай ждем много. Да, да. Но, к сожалению, нет... Нет, да, да, да. К сожалению, очень долго и время такой дожди, поэтому да. эти вопросы немножко сложны. После этого праздника может пойдет. Может пойдет. Обычно, да, все эти жертвоприношения еще и для того, чтобы Боженька смиловался и дал дождь. И обязательно одна из лучших примет, которая должна случиться в День Святого Георгия, это пойти дождь. Гагаузы – это их древние потомки, Огузы. Переселились они сюда где-то с 1805-1806, когда было первое переселение. С, с Болгарии, с Балкан. С Гагаузы – это православный народ. Если даже наш язык, вот мы относимся к тюркской группе, среди, вернее, в тюркской группе, так скажем, много мусульман, но есть и православные. Вот гагаузы, зная или имея гагаузский язык, зная гагаузский язык, они православные. На я подоконнике, сидел? как вы ходите, все там. На подоконнике. Сидя, дайте мне рыбу. Не все, посуда готовая. Это для... Это чистая для... моей рыбы. Здесь я ее... Вот так вот. Да, И наоборот. Это моя санкишка. Дай даешь? Этот праздник символизирует молодого барашку. Ягненка особенно. Это его пекут на вот таком пустыре. Вообще у нас всего разделено на две части. В старину одна часть гагауза, вторая часть болгар. Даже ребята так и делились на две стороны. Была махала гагаузская, махала болгарская. И ребята не делили девушек, они друг с другом враждовали. Говорят нам в Болгарии, булка это женщина, жена. Булка это жена, жена, жена именно да. жена. жена. Ага. Вот наши... наши болгары, булка, говорят невеста. Ну да, но ну, вот, э, в годы войны вот эти наши солдаты в Болгарии говорили, можно нам одну булку в магазине? Ага. И, и перепутали. больших, так скажем, высокого уровня праздников гагаузов, который стоит на одном уровне с Пасхой. Настолько он почитаем гагаузами. Почему именно День Святого Георгия? Потому что Святой Георгий – это покровитель мелкого и крупного рогатого скота. Хидерлис – это праздник первой росы, первого приплода, первого цветка, всего первого. По обычаям в день Святого Георгия, то есть 6 мая, женщины шли к колодцу, набирали первую воду, пытались быть первым набрать воду, и этой водой умывали, чтобы были здоровы и красивые. Сабаха ирлосын, чербадийка? Сабаха ирлосын, чербадийка? Называется булгур – курбан. Курбан, потому что мясо жертвенное, жертвенного ягненка. А булгур, потому что сама крупа, называется у нас булгур, все это выпекается и получается вот курбан-булгур. Вот такое интересное блюдо. Значит, где-то полторы, так скажем, да? Две баночки, конечно. Uh -huh. 2, 2 килограмма крупы, добавляется литр растительного масла, кусочки мяса, соль по вкусу уже, и черный, и, и, перец. черный перец, и лавровый лист обязательно. Да. Вот. Есть у нас хорошее, интересное блюдо, Это красный толченый перец горький. Но его сюда не кладут для того, чтобы цвет сохранился. Вот такой, какой он есть в натуральном виде. Пусть, хватит, шпилька, да никий повар и пекарь. А вот Надежда Харлампевна, вторая помощница, она акушерка бывшая, медработник. Но тоже, когда такие мероприятия масштаба большого, сельского, то Невзирая на специальность свою основную, невзирая на занятия, все гагаузские хозяйки владеют навыками приготовления национальных блюд и их применяют, и показывают, используют их.

но Гагаузы находятся в лучшем положении в том плане, что они сохранили древнетюркский язык. Это древнетюркский язык. Это первые книги в Украине по изучению гагаузского языка. А когда только мы начали изучать гагаузский язык, то я вот создала, мы, я работаю учителем, у нас всегда были конкурсы, педагогические аукционы. И вот на этот пед, педаукцион учитель имел право по любимому его или по пожелаемому им предмету подготовить какой-то методический материал. И вот я так скажем всей душой относясь к родному нашему языку гагаузскому, собрала вот такой интересный материал и назвала его «щен алфавит». первого класса в этом году э, все обучение на украинском языке изучают гагаузский, русский, гагаузский, украинский и английский языки. С пятого класса еще и преподают французский язык, то есть изучает еще одну европейскую мову, так скажем. В пятом классе часть класса делится на гагаузский, часть идет изучать французский язык. Идемте сюда. сюда. Вот звонок с урока. Звонок с урока. Гагаузский язык изучают в Болградском районе в четырех селах. Это Дмитровка, Александровка, Кубей и Виноградовка, естественно. В Килийском районе есть село Старые Трояны, тоже, и тоже по полной программе изучают гагаузский язык. И в Ренийском районе село, в Котловина. Естественно, они проводят и не классные мероприятия. Да, не классные мероприятия, да. да. У очень... нас вот недавно было не классное мероприятие, традиционная гагаузская кухня. О, очень интересно было, дети приготовили ну, разнообразие было гагаузских блюд на столах, и каждый ребеночек рассказывал о, об этом блюде. Коврик, пи, гёзлеме, это, э, кырма. кырма э, дызмана, э, кабаклы. Э, Сарма э, это, бурма, вот, вот это родители, которые вот, э, мама Лига, Юрт, Сютляч, Пинер. Э, вот, вот, да. Ну и была Каурма, но что-то я ее не сфотографировала. Все, спасибо. Ну, у каурмы... Каурма уже завтра... была. Да, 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 да. была. может, Но... может, мы завтра вывезем каурму и уже... А -а -а. А -а -а. ¡Vamos, vamos, vamos